этот камера не настраивается. Я решил немножко с вами поделиться своими мыслями. Это очень знаменитый парк. Тут люди, конечно, бегают. Скорее всего, утром массовый забег тут у них. Тут опасно, видите, места, которые лучше не соваться. Конечно, змеи, вот это, но ничего. Надеюсь, таких опасных гадюк нету. Ну вот видите, деревья очень красивые. Мне нравятся эти цветы, мне нравится вот это вот, как это, разнообразие вот этого цветов, пальмы, все как положено, как в больших домах, все красота, чинно. Вокруг парка строится очень много больших зданий, красивых зданий. И вот как я вам рассказываю, это очень знаменитый парк. Тут водятся не тасманские дьяволы, но точно такие же дьяволы, знаменитые на весь мир. Их называют люмпинскими дьяволом, аналогии с тасманскими дьяволами. Ну, это такие, они разного, мелкие, такие безобидные существа, но большие. Я видел очень большие. Перепад температуры, очень тепло, поэтому сейчас я в гостинице было прохладно, сейчас жарище страшно. И вот я бы, не знаю, смог бы вот так взять и прокатиться на лодке тоже, зная, что там проживают эти дьяволы. Но они говорят безобидно, наверное, не было случая с ними. Такие безобидные существа, но все равно. Ящерицы, это огромный ящерица, не маленький. По 2, по 3 метра огромный. Какой красивый вид, знаете, вид очень шикарный. Не кажется, что ты находишься в самом центре огромного мегаполиса. Вот это. Мы сейчас приближаемся к мосту Дьявола. Посмотрим. Там они любители на солнышке греться. Если повезет, увидим. Если у них нет вот этого охоты, там рыбы, знаете, сколько рыбы этом сколько рыб там. Я вообще удивляюсь. Сейчас мы прямиком к Дьяволу. Вот такой, видите, очень много красивых цветов. Таких. Нам это ничего, 3 видов, 4 видов, разные. Как они называются, я не знаю. Сейчас вот тут приближаемся к мосту Дьявола. Видите, да? Везде небоскребы, везде. Сейчас приближаемся к Дьяволу. Вот этот знаменитый мост Дьявола. Посмотрим, что сегодня погода такая, не такая уж жаркая. Посмотрим, даже кошки гуляют. Интересно, они боятся этих существ. Вот тут их, вот видите, вот тут они их очень кажется безобидно. Вот сейчас я бы с ними не столкнулся. Это еще не самый большой. Это еще не самый большой. Я бы с ними не соревновался бы. Вот одна сейчас не под, там их 2, какой-то брачный период. Вот тут тоже один. Видишь, рыб море, ужас. Какие они ленивые.
Смотрите, вот эта ящерица. Видите? Рыб, смотрите, сколько рыб. Вообще завал рыб. Просто даже эти такие ленивые они. Кошмар, сколько рыб, смотрите. Что такое я еще не видел. Это специально, наверное, для них огромные рыбы. Вот. Вдалеке плывет наш гость. Посмотрим, что он нам хочет высказать. Еды для них очень много. Голода они не умрут точно. Вот огромные рыбы. Тут, смотрите, рыбешка сколько тут. Вы не поверите. Жалко, что в наших реках не будет так много рыб. Это закрытый водоем. Вот такой. Вот сейчас мост Дьявола, конечно, мы не будем подходить. Но еще успеем их снять, так как они везде тут водятся, парки. Советуют не спать в парке. Вот рыб сколько хочешь. Кишат эти рыбы, как будто бы, смотрите, жарко, холодно, я не знаю. Они кишат этими рыбами, ВБДМ. Что-то кушать надо, наверное, едят что-то. И травы кушать. Мы их, наверное, и встретим. Фонтанчик заработал. Вон там. Красавчик, вон там тоже. Вот. А вы представляете, на 8-й день пребывания в Бангкоке я только вышел в Люмпинный парк. Если я был бы в Нью-Йорке, этот же день в Центральный парк пошел. Сразу же, не откладывая. Вот что значит, знаете, жара, очень, вот эти гекконы, как их называют, я не знаю по-другому. Но они безобидные существа, конечно. Сейчас мы вот там встретим их. Вот этот мост Дьявола. Скорее всего, влюбленный тут не встречается. Вот такой. Пару гекконов. Называют и геккон по-разному, их называют. Вот самое знаменитое название вот этим. Сейчас мы вот сядем. И какой-нибудь маленький дракончик к нам прилетит, конечно. Прилетит сам по себе сейчас. Прилетит. Ну, вот такой. Вот он летит, ну маленький. Он там идет, но он очень маленький. Если он сюда на суше рыбы очень много. Вот такое спокойствие. Конечно, мне кажется, самое хорошее место посидеть, поговорить, а почему и нет. Девчонка катается. Чтобы видео снимать, наверное, для ТикТока видео снимают, скорее всего, для своих страниц, социальных страниц, сетей. Эти вороны. Или пальмы, кокосы, что ли, кокосовые пальмы. Сколько это кокосов там наверху.
Да, очень много кокосов. Но это пальмы необычные, конечно. Мы выжидаем дьявола, но скорее всего дьявола мы тут... Сейчас у них утром, по-моему, они бывают очень... После обеда, наверное, дьяволы не хотят прогуливаться. Но все равно вот, при желании мы можем увидеть не везде. Их можно везде встретить. В принципе, не нужно их бояться, но вот, на всякий случай, если будем остерегаться. И вот это комары страшные. Вот тут двигается маленький дьяволенок. Он очень маленький, неинтересный, конечно. Вон, видите, возле дерева. Но он маленький, он небольшой. Он маленький. Хочешь, переходим на другую сторону. Это маленький малышка икона. Иди ко мне в мою сторону. Но он маленький такой, малышка. Вот только не иди ко мне. Видите, я там сидел, видите, на этой стуле. Если я уснул бы, вот он мимо меня прошел бы, я, конечно, испугался. Вот. Нужно всегда придерживаться советам. И да. Он маленький, небольшой. Вот такие зверюшки, 2 метра. О, он там большой тоже, видите, хочет подняться. Смотрите, он никак не может подняться. 2, по-моему. У них какой-то брачный период. Их 2 там. О. Вон там долетели 2 штуки. Большие, огромные. Там сидят люди. Я бы там не засидел. Ну вот такое. Везде можно их увидеть. Сейчас мы близко посмотрим. Они разного роста. Иногда некоторые бывают как змеи. Их там 1, 2, 3, 4, 5. Ой, скопление. Или змеи эти. Не может такое быть, чтобы змеи. Их скоплений там очень много. Да, и змеи, наверное. Штук 5 их там. Штук 5 этих дракончиков. Сейчас мимо пройдем. Вот видите, вот он ужасный. Мне кажется, ужасный. Огромный, он огромный. Сейчас мы там сидят, никто их не боится, самое главное. И бояться, наверное, нет смысла. Просто не нужно, наверное, спровоцировать. Их много, видите, вот в этом водоеме. Много. Вот этот ящер. Смотрите, 2 метра, больше 2 метров. Вот такой везде место поклонения, потому что все тут мифическое. Все тут интересное дерево. Смотрите, какое дерево интересное. Старое дерево какое-то.
Зубастиков мы увидели с вами, ну и не так близко, не так четко, но все равно мы их видели, зафиксировали. Вот это люмпинский дьявол. Один раз я видео снял, упомянул люмпинский девил, и сразу же много было просмотров видео. Тысяч людей посмотрело. Давайте сюда. Скорее всего, вот сюда можно сесть. Я боюсь эту щетку. Вот это центральный парк, как вы видите. Уже 15 минут гуляю. В принципе, что мне тут гулять? Я же раньше тоже гулял. Решил полезным, приятным совместить, снять деньги и заодно заскочить в парк. Было бы стыдно, уехал бы, не посетив их. Ведь очень много магазинов, ужас. Вот Централ, вот тут находится Централ парк, селом Эдж. Такие большие вот эти гипермаркеты. Не гипермаркеты, как их называется. 5-7-8-этажный магазин. Все что угодно можно купить, все что угодно можно взять. Вот такое. Ну вот такое. Здесь смысла нет идти туда дальше. Можно очень долго тут гулять, но смысла никакого. Сейчас подробно зафиксируем. Деревья, фауна одно и то же везде. Но я заметил, что очень много рыб. И вот эти цветов очень много, разнообразно. Вот вам таец местный, типичный представитель. Они все стройные, они такие худые и симпатичные. Мне кажется, очень симпатичные люди, если честно. Вороны, не знаю, что это такое. Еще накачанные такие. Они еще худые, страшно худущие. Страшно даже на них смотреть. Такие. А это хоть и накачанные немножко. Ой, смотрите. Я мимо прохожу и даже не увидел. Никто даже их не замечает. Это маленькие. Есть большие, я видел, очень большие, они очень страшные. Вот такой олимпийский дьявол, который, он туда шел, а потом под ногами ходит. Это китаец раздает еду ворон. Ну,
Вот такой. Вороны. Вороны. Много ворон. Они такие худые, такие наглые. Наглыши. Вороны наглыши. Этот мост дьявола, сейчас они идут смотреть, может мы тоже пойдем посмотрим на наших красавчиков, дракончиков. Вот тот дом мне нравится, внутри сады, парки, вот это да. И мы на мосту дьявола посмотрим, что тут можно. Это больницы мне очень нравятся. Видите, все эти больницы. Это, нет, это может быть дома королевской семьи. Такой тоже может. Я вот теряюсь насчет этих домов. Да, ворон тут предостаточно. Они распарились, маленькие. Молодежь гуляет. Они небольшие еще. Интересно, куда я правильно иду, неправильно иду. Эти дома, наверное, королевские дома, потому что вот там, видите, сверху вот этот королевское что-то. Какая богатость. Скорее всего, будет богатость. Все эти дома возле этого парка королевские. Миллиарды имеют, конечно. Очень. Недвижимость. Я понимаю, это гостиница что-то. Молодой таец побежал. Хорошо. Привязан по лестнице нести. Он высокий. Высокий. Они обычно бывают очень низкие. Вот спортом занимается и высокий. Наверное. Еще светлый. Из богатой семьи. Это, до него проходил парень, темненький весь, из сельской местности. Устал я, не вынесу. Устать можно тут, я не знаю. 20 минут не походил, уже мертвый. Еще домой тягать, еще кушать надо, обедать надо. А это сейчас 5-й час, по-моему, или 3-й, 4-й. Вот такое.
Вот такая прогулочка сегодня у нас с вами получилась. Ну что мы, давайте попрощаемся. С вами был одинокий Джейсон из бангкокского парка Люмпини, самый знаменитый парк Бангкока. Очень просторное место. Я даже третий час не посетил, и то 20 минут, там час, чтобы все это обследовать. Ну, конечно, парки в Нью-Йорке, конечно, 5, 6, 7 раз больше этого. Но все равно впечатляет. Все красиво, все чинно, все чисто, все как положено в цивилизованных странах. Потому что посетители вот этого парка, очень много иностранцев, скорее всего, вот стандарты европейские, все видите чисто. Ну, Таиланде везде чисто, если честно. Только где-то, как вам сказать, магазинчики, вот эти бистро, вот там, конечно, бардак у них, они сразу же, этот же день, эти мешки черные на улице ставят, и там, ну, конечно, небольшая антисанитария, но так, в общем, стараются придерживать чистоты. Нету мусорных бак, вот это меня удивляет, как в Японии, у них нету мусорных, вот только вот в парке, только вот разобраться всего вот этого, видите, в парке только. У них вот это, а все остальное в городе нет мусорных. С собой нужно носить мусор, потом в гостинице выкидывать. Вот такой небольшой обзор парка Люмпини. Он очень большой. Кто побывает в Бангкоке, номер один посещение. Вот это место номер один, очень каким-то любимым, очень романтическое место, хотя жару еще страшно, удивляться жары мы не будем. Эта жара преследует нас в Бангкоке везде, и днем, и ночью. Я, конечно, тоже побегал бы, но сейчас, к сожалению, перестал вести образ. Ну вот такой, давайте, пока-пока, с вами был одинокий Джесси.